Guten Morgen, камераden. Так как снимать больше нечего, фантазии у меня ноль, следующих 100 видео будет про мою раритетную буржуйку. Итак, печь армейская 1950-х годов выпуска, ПОВ 57. Если не врет продавец, купил ее с консервацией с военных складов. Было в толстом слое графитовой смазки, я ее прожигал перед тем, как сюда занести. Тяжеленная, килограмм 70 весит, диаметр 33 сантиметра, диаметр дымохода 125. Пока не поставил шибер, прогорало все за 25 минут. Сейчас на 80% перекрываешь, там на 1,5 хватает. Надписи: Госсоюзный Армавировский Машстрой, завод МПС, Министерство путей сообщения. Вот здесь вот готовлю, кстати, ставлю сковородку, там кастрюлю. Помещение 20 метров, я сегодня проснулся, где она стоит, 20 градусов тепла, кочегарит, дай боже, сейчас минут 40 топится, 43. Всем спасибо за внимание.